Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи. Ну и... Сегодня нужно выбираться отсюда. Черт! Ай! Ну вот можете же всегда, чё так не играете, а? Ха-ха-ха! Видимо, показалось. Да забей ты уже! А! Нет, нет. Какого черта? Пойду полью цветы. Погоди-ка. Здесь кто-то был. А, Ну, вроде все на месте. ну, мазила! Твою же мать! Какого черта? Ну! Ай! Ну. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был. Ну, вроде все на месте. А я говорил! Черт! Какого черта? Черт, придавило. Пойду схожу в туалет. А ну, живо Давай, открывай давай, дверь. быстрее!